ушах, ебаный пидор ебучий, блядь. Нихуя! Пошел. Ой, бля. Вот это урод, блядь, тормозни. Ёбаный. Билет в Вегас, а также для... Ой, блядь! Ёб твою мать, блядь! Какую машину? Нашу тоже? Нас тоже ударил. Ух ты, ёб твою мать. Это как это у него так что-то там взорвалось? Ох, ничего. Мама! Да что ж ты... Объясните мне, почему вы сразу поняли, что мы из полиции? Почему? Я много раз видел полицейских и знаю, как они выглядят. У вас специальная одежда. Быстрее надо проезжать. Я маленький. Не трогай руль, блядь! Что это было? Заскользил.